тихие, тихие. В лесу обнаружены немцы в количестве 2 человек. Нам поручено их перехватить. Идем на 2 суток. Так, надо запастись патронами, опять огонь. Взять провиант, сухой паёк. Направляемся на горы озера. Ежели немцы железкой пойдут, им озеро не миновать. А пути короткого они не знают. Готовы? Готовы. Головной дозор на месте. Шагом марш. Песню забей. Вай. До свидания. Качается рожь нежжатая, шагают бойцы по ней. Шагаем и мы, девчата, похожие на парней. Нет, это горят не хаты, то юность моя в огне. Идут по войне девчата, похожие на парней. Да хватит, девочки, что вы загрустили? А помните танцы? Да военные, фокстрот, риолита. А я вальс любила, как мы танцевали. Ах, предвоенный старый вальс. И в сумерках кружение пар, касание рук, сияние глаз, полет любви прекрасный дар. Путевая птица, лишь ветер листву шевелит, течет колдовская водица, к себе наклонится грит. Дымит бормоча полусонно, заросший травой окольем, спокойно прозрачная лона, но нет отражения в нем. Страшнее страшного, тогда ничего по отношению к нему не существует, ни человечности,
ни жалости, ни пощады. Бить надо, бить, пока в логово не уползет. И там бить, покуда не вспомнит, что человеком был, пока не поймет этого. В этой роще березовой, вдалеке от страданий и бед, где колеблется розовый, не мигающий утренний свет, где прозрачной лавиною льются листья с высоких ветвей, спой мне, Иволга, песню пустынную, песню жизни моей. Пролетев над поляною и людей увидав с высоты, избрала деревянную, неприметную дудочку ты, чтобы свежестью утренней, посетив человечье жилье, целомудренно бедной заутренней встретить утро мое. Но ведь в жизни солдаты мы, и уже на пределах ума содрогаются атомы, белым вихрем взметая дома, как безумные мельницы машут войны крылами вокруг. Где ж ты, Иволга, лесоотшельница? Что ты смолкла, мой друг? Окруженная взрывами над рекой, где чернеет камыш, ты летишь над обрывами, над руинами смерти летишь. Молчаливая странница, ты меня провожаешь на бой, и смертельное облако тянется над твоей головой. За великими реками встанет солнце, и в утренней мгле с опаленными веками припаду я, убитый в земле. Крикнув бешеным вороном, весь дрожа, замолчит пулемет, и тогда в моем сердце разорванном голос твой запоет. И над рощей березовой, над березовой рощей моей, где лавиной розовой льются листья с высоких ветвей, где под каплей божественной холодеет кусочек цветка, встанет утро победы торжественно на века. Последний раз спросим.